Если тебе надоело переплачивать за кроссовки на Ламоду у байеров, тогда ты можешь их закупать на маркетплейсе Payzone. Здесь продаются оригинальные товары. Первое — это коробка от маркетплейса, пыльник от маркетплейса и фирменная коробка Nike. Так, вот так покажу, что здесь написано. И сами кроссовки. Здесь также код чип мы прибиваем на сайте, то что это подлинный действительно товар, и бумажный сертификат. Вот так, ребят, можно не переплачивать и экономить до 2 раз, просто закупаясь на китайских сайтах.